Dimanche 22 janvier, secteur de Kremina-Svatovo. C'est très calme sur la ligne de front ce matin. Notre caméraman est parti dans une tranchée avec des soldats. Nous patientons dans une grange en attendant, avant de le rejoindre. Nous ne le savons pas, mais un char ukrainien nous a repérés. C'était quoi ça, Charles ? Mortier. Mortier ? Et ça vient des Ukrainiens ? Oui. Donc on est vraiment... Là, c'est vraiment la ligne. C'est là vraiment la première ligne. А у тебя по зимой какой? А? Еще раз. А ты с какой роты? Первая рота, Горей Михей. Горей Михей, я тоже первая. Кто у вас командир? Добрый. Добрый? Французов привезли. Ну под стенками. Куда? Здравствуйте. Да. Короче, а? Мы за стенкой. Смотрите, парни, привет у нас почва и все. Только на шину пока придется 10 ставить на всякий случай. Прямо напротив тебя. Давай ёбни ломом, короче, может получится. Журналистов на пост вывести. Я хуйня. Чтобы пройти. Не, не дура. Подняться сможем. Растяжка вот здесь. Ночью ничего не видно, брат. Оббегать? Un peu avant, notre caméraman a pu rejoindre la tranchée où se trouve le bunker de commandement des Russes. En chemin, ils ont failli être repérés par un drone ukrainien, peut-être le même qui nous a détectés dans la grange, permettant au char ukrainien T-72 ainsi qu'à un mortier de 120 mm de cibler notre position. Dans le bunker, la tension est palpable. Les Russes ont compris que Charles et moi étions bloqués dans une situation périlleuse. Sur l'écran de leur tablette, on peut voir distinctement le char ukrainien qui nous tire dessus. Да не, не надо, брат. Чем меньше людей, тем лучше. Бля, братан, я за них головой отвечаю. Я тебя понимаю, ну, понимаешь, бля, толпа это пизда. Принял. Вот репортер один, ты можешь взять головой, да, переводчик. Пошустрее вывозите гостей отсюда. А это что сейчас там у нас танк раскладывает? А вот он. Notre caméraman doit changer de position pour rejoindre un autre bunker sur la ligne de front. Les soldats russes veulent constituer un commando pour venir nous secourir.
Быстрее. Все, заводи. Туда, в подвал. Подвал. Добрый. Начинают обкладывать. Ух ты. Пехота дал команду возить потихоньку. Потихоньку, не знаю, поехал, договорился, чуть ближе сюда. Ну-ну. 27-й там типа. Сняли работу миномета. Неплохо. Да, сняли. Работа танка теперь надо. Где мы танк найдем? Где тебе его найду, блин? Пойдем к Хохлятскому. Могу к вам отвезти. Ну вон, работает танк. Только по нам. Это старый. Вот забираешь, блядь, расчет, первого, нахуй, блядь. Первое поколение. Этой хуйни, блядь, я не пиздуюсь, блядь, копать нахуй. Под Василия, нахуй. Сварщик, короче, вот эту позицию, которую ты выбрал, окапываться там надо будет. Как принял? Точнее, не окапываться, а именно копать под, под работу, короче, нашего оборудования. А мне пока идти не вариант. Квадрат кроют. Так, ваше ничего. Здравствуйте. On a changé de position par rapport à tout à l'heure. On est dans une grange, pas arrivé dans une grange en fait, parce que la position où on était très très exposée. On a été obligé de contourner et de revenir jusqu'ici, où on est un peu plus à l'abri. Vous êtes en Да? Сюда. Они стреляли. Ils nous ont eu trois explosions terribles. Et ils nous ont demandé de nous planquer dans un trou. Ça veut dire qu'on a peut-être été repéré. Спасибо. Qu'est-ce qui se passe? Apparemment, ça a arrêté de tirer. Ok. Je suis sûr que ça a arrêté de tirer. Apparemment, oui. Donc. 5 bonnes minutes. Ouais, c'est ça. Merci, les gars. On fait une pause. Ouais. Des pauses ici. Il n'y en a jamais vraiment, en tout cas pas officiellement. Un soldat me confiera cependant qu'il est d'usage dans les deux camps d'arrêter de bombarder au moment du déjeuner. Il est un peu plus de midi et c'est en effet plus calme. Vous avez perdu beaucoup d'hommes ici? Вас погибших много были здесь? Нет, ну не так много. Все в основном ранения осколочные. От осколков попадают. То есть... Vous échangez vos morts avec les Ukrainiens? Да нет, как такового нет. То есть как можем, так забираем. Тут было, что мы своих погибших не могли забрать 2 недели. То есть нам не давали забрать. Вот, они бежали под
Не могли забрать. Украинская армия не давала нам своих погибших забрать. Есть такие моменты, что люди лежат и вот потом под обстрелами, то есть тяжело ночью, приходится, рискуя собой, выносить их домой, чтобы к себе выносить, чтобы отправить тела домой. И по-другому никак не получается. Вот, вот так. Тушенка, мушонка, вода, короче, блядь. Ну еще. Profitant de l'accalmie, l'équipe de secours arrive enfin en vue de notre position. Il va nous falloir maintenant courir pour rejoindre notre voiture. Бери первого, двойка доходит до угла, там ждет. Я потом двойка и минус. Все, пошел. Давай. Все. Теперь ты со мной, Да. А ты со мной. Стой! Там растяжка, блядь! В дырку внизу! Пошли! Да.